Здорово, компания Monsgeek Akko прислала мне новый ништячок. Это клавиатура Fan 60 Pro, вот эта малышка. Клавиатура с русской раскладкой. Если любишь механические клавиатуры, ставь лайкос, присаживайся поудобнее и давай делать распаковку и обзор. Погнали! Встречает нас вот такой вот чехольчик, который элементарным движением снимается, и мы видим внутри него вот такую коробочку Monsgeek. Это компания Akko. Внутри данной коробочки находится сама красавица клавиатура. Вот она. Здесь есть специальный защитный чехольчик, который мы убираем. И нас встречает вот такая вот стильная белая клавиатура. Формат данной клавиатуры 60%. У нее PBK кейкапы, то есть выдавленные символы. Не просто напечатанные, а именно выдавленные. Что очень хорошо, потому что они не сотрутся со временем. Клавиатура выглядит данным образом. Она белая. Имеет раз, два, три, 4 ножки прорезиненные. Также у нее есть откидные ножки одного уровня и второго уровня, что очень клево. Клавиатура очень прочная, очень жесткая, потому что в ней находится алюминиевая пластина, и это тоже очень здорово. Клавиатура имеет в себе RGB подсветочку. Давайте посмотрим, что у нас дальше. Вот такая вот карточка. Это, по-моему, гарантийный талон или что-то типа того. Да, это гарантийный талон, все верно. Мультиязычная инструкция вот такого формата. Дальше у нас есть вот такой вот небольшой кейсик, в котором что-то лежит. А что лежит, давайте посмотрим. Внутри нас встречают вот такой вот кабель в оплеточке Type-C на Type-A. Далее нас встречает вот такой вот универсальный инструмент, пуллер, для снятия кейкапов и для снятия самих свечей. Ну что же, давайте поговорим о характеристиках данной клавиатуры и обсудим, что она умеет и что она может. У клавиатуры имеются различные виды подсветки. Вот я снял кейкап, и кейкап выглядит следующим образом. Он состоит из двух видов пластика, то есть они вставлены. И за счет этого вот эта штучка, она никогда не сотрется. Сам свитч выглядит следующим образом, и он магнитный, потому что данная клавиатура имеет датчик холла. То есть, когда вы нажимаете, можно настроить так, что срабатывание будет в самом-самом верху. То есть, не полностью внизу, а вот в самом верху можно настроить. Кроме этого, клавиатура имеет довольно-таки тихий ход свечей, что очень-очень здорово. То есть вот, у клавиатуры есть различные виды подсветки. Они меняются при помощи нажатия клавиш FN и Enter. Вот раз подсветка, два подсветка, 3, 4, 5. И, в общем, очень много-много-много разных режимов. Кроме этого, у данной клавиатуры есть программка. И давайте обсудим вообще удобность, качество и все остальное на большом экране. Что же, распаковку я вам показал, ее характеристики я вам показал. Теперь давайте обсудим эту малышку здесь. По весу данная малышка весит всего 500 грамм, то есть ее очень удобно брать с собой. Данная клавиатура на магнитных свечах, что значит, что у нее есть Rapid Trigger. Rapid Trigger — это специальная технология для укорачивания хода, то есть, допустим, если вы чуть-чуть нажали, он сразу срабатывает. Но для ее запуска, вот этого Rapid Trigger, нужно скачать программку. Программка находится на официальном сайте данной клавиатуры. Ссылочки будут в описании, но данный обзор не является рекламным, потому что это чисто мое частное пользовательское мнение. Я протестировал данную клавиатуру в течение 2 недель, по-моему, да, плюс-минус 2 недели я ее тестировал, я ей играл, и могу сказать то, что она очень удобная, очень такая вот резвая, да, очень скоростная в том плане, что когда ты играешь в такие игры, как Valorant, в такие игры, как Counter-Strike 2, данная клавиатура помогает вам чуть-чуть получить некоторые преимущества за счет ее отклика. То есть вы нажимаете, и ваш персонаж сразу же выполняет вашу команду. Без любой задержки, почти что. То есть вы можете делать различные контрстрейвы, да, и так далее. Вот, данная клавиатура, она бюджетная. Ее можно найти на различных маркетплейсах. Ссылочку я скину, но опять же говорю то, что это не рекламный обзор. Это просто мое частное мнение.
Вот, как-то так. Если было интересно и информативно, ставь лайкосик, обязательно подпишись на мой канал. Напиши в комментариях, что думаешь вообще про механические магнитные клавиатуры. Нравятся тебе они, не нравятся они тебе? Что вообще думаешь? Играл ли ты на таких клавиатурах, не играл бы на таких клавиатурах? И самое главное, напиши, хочешь ли такую клавиатуру себе. Если мы наберем очень много комментариев с текстом «Я хочу такую клавиатуру», возможно, я ее разыграю среди тех, кто напишет комментарий. Но это будет возможно, поэтому подпишись на мой телеграм-канал, вот он здесь. Там я расскажу точно, будет ли розыгрыш или нет, поэтому сначала оставьте комментарий, а потом я уже подумаю. На сегодня все. Всем огромное спасибо, кто посмотрел, и до скорой встречи. Всем пока-пока.